Добрый день, дорогие друзья! Рада приветствовать вас в литературной гостиной журнала «Симбирск». Сегодня у нас в гостях лирический поэт Татьяна Мельник. Она автор книг «Невысказанное», «Имя на снегу», «Ангел тишины» и «Мне приснилась зима». И сегодня вместе с автором мы будем слушать зимнюю мелодию. Добрый день, дорогие друзья. Меня зовут Татьяна Мельник. Я член Союза писателей. Но я считаю, что об авторе больше всего, лучше всего говорит их творчество. Поэтому я не буду сегодня говорить о себе. Я расскажу некую историю, составленную из моих произведений, а вам слушать и судить. Ты меня называешь странную, удивляешься. Правда, поэт? Ведь поэты всегда изранены, а на мне ни царапинки нет. Все решив про меня заранее, ты так пристально зря не смотри. Сердце внутреннего сгорания выжигает меня изнутри. За окном метель беснуется, в светлой комнате уют. Я вошла с морозной улицы в дом, где мама с папой ждут. Расписали зимы снежные, возле глаз морщин узор, но улыбчиво по-прежнему. Задушевен разговор, чай с заваркою искусную, ароматней, чем вино. И у мамы что-то вкусное для меня припасено. Мама, папа, я беспечная, наполняем смехом дом. Это счастье быстротечное осознается потом. Зачем же обзывать? Зачем же так смеяться? Зачем твои глаза лукавы, как паяцы? Да, рыжая. И что? Тебе какое дело? Каким таким шестом тебя-то вдруг задело? Ведь ты же говорил, ко мне ты равнодушен, и на меня ни сил не тратишь, и ни душу. Что истина, что ложь в глазах твоих бесстыжих. Зачем меня зовешь ты бестию рыжей? Улыбаюсь я таинственно двум поклонникам своим. А лукаво или истинно, век не догадаться им. В щеку многообещающе поцелую раздаю. Раздуваю два пожарища. Между двух огней стою. Я себя считаю мудрую, истину найдя в вине. Я двоим мозги запудрила. Или двое пудрят мне? Тебе стихи и посвятить. Да ни за что на свете. Я лучше воспою в них птиц или посвящу их детям. Ты что-то мне, мой скромный друг, писал? Прошу прощения. И мне, ты знаешь, не досуг бездарно тратить время. Ты светлый князь, наследный принц, звездище сверхбольшая. Тебе стихи и посвятить. Ну ладно, посвящаю. Не умею вить веревки, только ты, как шерсть и шелк, чуть робея и неловко тянешься ко мне душой. Ты в руках моих податлив, хоть узлом тебя вяжи, быть стараюсь деликатной, избегая льстивой лжи. Мне так страшно стать жестокой, боль ничем не извинить. Под рукой моей потоком льется шелковая нить. Ты вечный июль, что рожден был от солнца. И пусть посидела твоя голова, но сердце твое с упоением бьется. Взгляд так же бесстыж и нескромны слова. Ты вечный июль с загоревшей кожей, презревший и годы, и старость, и смерть. Ты вечный июль, и ты только можешь
январское сердце мое отогреть. Ну вот и снова дни короче, а я так не смогла успеть всласть насмотреться в небо очи, рассветом душу отогреть, из родника взахлеб напиться, запомнить утро аромат, наслушаться весенней птицы, налюбоваться на закат. А завтра вновь дожди и осень. Мой самый длинный день прошел, живу, вся будто под вопросом, с неналюбившейся душой. Свечи, шампанское, белая роза, грохот захлопнутой двери, как гром. Горьких упреков превышена доза, даже не больно пока. А потом, ну а потом я допью из бокала, белую розу поставлю в вино, свечи задую, и так уж немало, штору отдерну, раскрою окно. Белой розой заснеженный город жадно глотает шампанское звезд, свежего снега спасительный ворох ветер заботливый к окнам принес. Хочется руки поднять, словно крылья, взмыть на добитую брошенных слов, в небе остаться бездонно горнильным, белой розой симбирских ветров. Ну вот и снова мы на «вы». Я ниже становлюсь травы, я тише становлюсь воды, чтобы не накликать вновь беды. А вы правы, 100 раз правы, не потеряли головы. Вам глупый мой самообман не спутал карт, не сдвинул план. Вы жизнь свою смогли сберечь от лишних слов, от лишних встреч. Вам было грустно и смешно, мне стало стыдно и грешно. Не поднимая головы, я снова с вами лишь на «вы». Бьются ангелы над свечой, больно ангелам, горячо, жжет огонь любви, говорят. Бьются ангелы и горят. Бьются ангелы, мотыльки, искры яркую для строки, но во тьму лететь не хотят. Бьются ангелы и горят. Мной нелюбимый, в меня невлюбленный, что ж расставаться так страшно и больно? Нам не смириться с предательской ролью. Мной нелюбимый, в меня невлюбленный. Сплетни над нами, как вороны, кружат. Каждый из нас пред молвой безоружен. Просто нужна я, и ты просто нужен. Просто мужчина и женщина дружат. Вновь отряхнут оперение клены. Что ж ты подводишь, мой разум хваленый? Дай поцелую висок побеленный. Мной нелюбимый, в меня невлюбленный. Вот так и расстаются навсегда. Без слез, истерик, буднично и просто. Года, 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 беда. Дороги, рейсы, рельсы, перекрестки. Позволь к руке губами прикоснусь. Про письма и звонки молчи, не надо, тоска. Тоска, тоска, тоска и грусть. Усталость, листопады, снегопады. Разлука. Вот причина из причин, которую не высказать словами. Молчи, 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 молчи. Кричи. Лишь поцелуй один при расставании. Нелюбимая, не любовница, не жена,
ни сестра, ни невеста. На перроне, где поезд твой тронется, для меня не отыщется места. Ни любимая, ни любовница, не важны мне названия эти. Важен вечер, да эхо созвонится, до войны обжигающий ветер. Ни любимая, ни любовница, даже плакать я прав не имею. Этот вечер навеки запомнится, как застыла ничьей Галатеей. Ни любимая, ни любовница меж сердцами струну натянула. Ты поедешь, мое остановится. Я петлею на нем захлестнула. Ни любимая, ни любовница, ни жена, ни сестра, ни невеста. Я любви безответной паломница, а таким на перронах не место. Вяжу носки, как бабушка когда-то. Вывязываю пятку и мысок мальчишкам, молодым совсем ребятам. Ну вот готов еще один носок. Шерсть хороша, трехнитка, чтоб теплее. Петлю к петле рядочками кладу и говорю молитву, как умею, чтобы отвести от мальчиков беду. Вяжу носки, как бабушка когда-то, всем силам тьмы и бедам вопреки. Для сына, для чужого, для солдата. Чужого? Нет, там все мои сынки. Она молилась на коленях, не видя никого вокруг. Ее неистовых молений все расширялся теплый круг. Она молилась так прилежно за незнакомых ей солдат. Ее молитва шла из сердца, а сердце право, говорят. Все имена припоминала: Валера, Ваня, Михаил. И между ними повторяла: «О, Боже правый, сохрани!» Крестилась часто и прилежно, творила до земли поклон и целовала нежно-нежно оклады стареньких икон. Она не знала тех мальчишек, кому приказ был умирать, пусть не понявших, но простивших седую родину, как мать. Она не знала их. Так что же, ведь стоит ей прикрыть глаза, и чей-то раненый Сережа ей что-то силится сказать, а чей-то Ваня или Витя у БТРа весь в крови. Сыночки, милые, живите. Сынок, не знаю чей, живи, молилась. Вроде молодая, лет 30 или 35, лишь прядка у виска седая, ей на коленях ли стоять, стоит, не устает молиться. Дай Бог, что молится, не зря. Россия не в Кремле, а в столице. Россия здесь, у алтаря. На небе восток, звезды первый вышел. Далеким костром догорает закат. Спаси нас, Всевышний, прости нас, Всевышний. Мы русские, значит, нельзя нам назад. Закончился бой, и в торжественном вальсе над полем валькирии жадно скользят. Не струсил никто, в плен с позором не сдался. Мы русские, нам на колени нельзя. Был бой не на жизнь, а за Русь, за святую. На стыке миров и безумных эпох мы вынесли все, но об этом не в суе. Мы русские, с нами Россия и Бог. О, сколько в бою было пролито крови, а завтра пусть Родина лишь позовет, мы встанем, и наши сыны с нами вровень. Мы русские, сильный
и гордый народ. Молчи, земля, и вы молчите, люди. Смотрите в небо. Ангелы летят. Их примет Бог, и Он один рассудит тех, кто прошел земной кромешный ад. Молчите, люди, и смотрите в небо. Все нам оставив на земле, вот здесь, вот тут, не взяв ни денег, ни кусочка хлеба, вновь ангелы уходят в высоту. Молчите, люди, нам осталась вера, сгоревшая в аду, в огне, в золе. Осталась боль без края и без меры. Лишь ангелов все меньше на земле. Не миновало. Нет на Руси грешном покоя. Как я молила тебя, обнеси чашей такую, сколь тяжела судьбоносная кладь, пробует каждый, что если я разучилась летать, пропасть покажет. Запотевший бокал — это снова мартини. Это битых зеркал все наивней картины. Это луч сквозь вино преломился на стену. Это мне все равно, выходить ли на сцену. Это памятный вкус горьковатой полыни. Это странная грусть, и не помню, чье имя. Это голос звенит, объяснить что-то хочет. Это лето зенит и короткие ночи. Это капли на дне, словно чистые росы. Что нашла я в вине? Осень. Мне больше не снятся стихи. Мне снится лазурное море, слоны, обезьянки и лори, две чайки в небесном просторе, и мы, наконец-то, не в ссоре. Мне больше не снятся стихи. Мне снятся красивые птицы, дочурка в платьишке и ситце с котенком у дома резвится, друзья, ароматная пицца. Мне больше не снятся стихи. И я не жалею нисколько. Во снах я летаю из волька, и память лимонная долька жизнь не омрачает. Вот только мне больше не снятся стихи. Войною опаленная, усталая, ранимая, под золотыми кленами жду с нетерпением зиму я. Там губы чуть соленые, впервые не отрину я, в который раз влюбленная и в первый раз любимая. Город семи ветров, город семи разлук. Здесь остывая кровь не согревает рук. Что занесло сюда двух перелетных птиц? То приговор суда или каприз ресниц? Ветра густой порыв их разбросает вновь, в сердце волнение скрыв. И это была любовь и ненадежный кров. Нам не дано сберечь город семи ветров, город счастливых встреч. Сколько лет, сколько зим не встречались на этой планете. Сколько лет, сколько зим в параллельных блуждали мирах. Сколько лет, а сейчас растерялись, как малые дети. И слова, что готовили к встрече, рассыпались в прах. Сколько зим, сколько лет. И в виски бьет, а помнишь, а помнишь. Сколько зим, сколько лет. И в глазах разве б мог позабыть,
сколько зим, нам с тобой теперь кажутся тягостным сном лишь, что оставил в кудрях серебристого люрикса нить. Сколько лет, сколько зим, сколько осеней, сколько же весен, сколько встреч и разлук, сколько глаз, сколько губ, сколько рук, извинения, воспоминания, рассказы, расспросы и опять расставание. А в сердце надежда, а вдруг? Я вас вижу всегда одну. А чертенок в его глазах мне вдруг весело подмигнул. Я в ответ лишь вздохнула: «Ах, но я вижу вас в первый раз!» А чертенок в его глазах не сводил восхищенных глаз. Помолчали. И только страх, что вот это уже финал. А чертенок в его глазах в адском пламени погибал. Что еще я могу сказать? Я пропала, попала в плен. А чертенок в его глазах, будь он вечно благословен. Пойми, мой друг, что все твои нападки не нарушают мой душевный лад. Ну что ты злишься? Съешь вот шоколадку. Я знаю, что ты любишь шоколад. Как те добры, читала я подробно, кто любит шоколад или молоко. И в глубине души ты тоже добрый, но только где-то очень глубоко. В такого трудно не влюбиться. Хорош чертовски, всем хорош. Глаза – две раненые птицы, а взгляд – во тьме сверкнувший нож. Ты смех и слезы, лед и пламя, легенда и оксюморон. Вся жизнь как будто бы на грани, с таким на плаху, как на трон. В такого трудно не влюбиться, но я в тебя не влюблена. И даже если будешь сниться, увы, не растревожишь сна, не влюблена. Пусть ты, как омут, влечешь к себе, сводя с ума. Но ведьмы, знаешь ли, не тонут, но ведьма губит всех сама. Мне приснилась зима, белой-белой, волшебной птицей. Мне приснилась зима и божественный хлопьями снег. В белых шапках дома, легкий иней на теплых ресницах. Мне приснилась зима, та, что длится, какой уже век. Мне приснилась метель, свежий ветер сквозь рваную душу. Мне приснилась метель, засыпает о прошлом следы. Двери рвутся с петель, и стихи прямо с неба, послушай. Мне приснилась метель, и в снегу утопающий ты. Мне приснились стихи вперемешку со сном и со снегом. Мне приснились стихи, щедрый дар бесконечной зимы. Мне приснились стихи под мелодию снежного неба. Мне приснились стихи и безумно влюбленные мы. Мне приснилась зима. Это с неба не случайный снежок. Это город причастился к зиме. И ноябрь мелких звезд порошок сыпет с неба прямо под ноги мне. Это с неба не вечерняя тьма. Это небесной манны белый раствор замесила на чернилах зима, отменив на вечный дождь приговор. Это с неба не покров тишины. Это вдохом перед словом «Аминь» шлет зима на город вещи, сны, так похожие на звезды. Это в небо. И не плач, и не стон. Для причастия на колени стою. И с мольбою взгляд наверх обращен. Я о снеге, как о чуде, молю.
тихом городе моем снег. Укрывает русло двух рек. Он скользит отвесно так вниз. Город чист и бел, как мой лист. В тихом городе моем сон драпирует синевой фон, и на синем фоне мой след одинок на много дней, лет. В тихом городе моем бал. Сине-белым убран весь зал, и оркестр готов начать вальс. Жаль, что нет со мной сейчас вас. Мне казалось, лето будет вечным. Но сегодня выпал первый снег. Белой шалью мне укутал плечи самый нужный в мире человек. Этот зябкий, неуютный вечер мы, обнявшись, проведем без сна. Мне казалось, лето будет вечным. Оказалось вечную весна. Спасибо за внимание.